нее, пусть она бегает. Да, в общем-то, она там бегает, что-то делает. Что-то делает, в общем-то, что-то делает и что-то делает. Я смотрю сейчас прямо на камеру, и у меня сегодня болезненный вид. Грипп. По моим глазам. Я вечером... Извините, пожалуйста, за это. Ну, в общем-то, сейчас я вернусь к биографии о моем котенке. Вот его киселок, рисенок, киселок. Что-то себя неважно чувствует, и у меня как-то есть такой... Извините, пожалуйста. Малышка. Всем привет, я Алиса. Я котенок с голубыми глазами, голубыми глазками и белым пузиком, с полосатыми лапками и черными лапками. Ушки розовые, хвостик красивый. Не опускать ниже камеру, потому что это право запрещено. Она делает почему-то, не знаю. Вот тебе малыш. И, кстати, ее особенности это самое-самое... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Я хочу показать, конечно же, глазки.